Привет. В общем, MPV опять менял сайлентблок этот по лету. Получается, через некоторое время поездок начался характерный стук слева. Думал, что ж стучит-то, ну я же его менял. И показалось странным, что сайлентблок запрессовался довольно-таки легко. Как оказалось, прошлым сайлентблоком раздолбало по ходу вот эту втулку. И начал он, в общем, внутри шататься. Сейчас все это сниму, уже открутил. Вот, блин, косяк. Ладно. Просто утиль, но он цепляет в конце. Все это фигня. Ну да, потертости. Поднимал машину под мост. Болт упирается в пружину. Сейчас приподдомкрачу, наверное, под кузов чуть-чуть. Как раз вытянется и выйдет, а может и нет. Сделал наплавку. Ну как наплавку? Фигурный насер в рандомном порядке. И пока горячая, запрессовываю на место. В общем, загнал я чудо-творение. Говно получилось полное. Красоты ноль. Но зато не болтается, село плотно. Да уж. Руки мастеру поотрывать. Ладно, эту фигню поставлю. Надо, наверное, все равно будет переделывать. В общем, загоняю сейчас все на место. Далее освещение. Загоняю на место. И будем собирать. Подушечка пока живая. И так как машина поддомкрачена не за корпус, а за мост, эти сайлентблоки можно затягивать сразу. В общем, ребята, собрал я эту конструкцию, все, проехался, стук перестал, не стучится, машина ведет себя вроде как ровно. По качеству получилось, мягко говоря, хреновенько, прям так рукожопенько. Но, тем не менее, пускай рукожопа и кривенько, зато она, сайлентблок уже как таковой не стучит. Соответственно, в какое-нибудь ближайшее светлое будущее нужно будет купить нормальную тягу.
и заменить на хорошую. С другой стороны, сейчас поезжу немножко, посмотрю, как оно что будет. И если будет все нормально, дай бог, чтобы все было нормально. Но тягу, в принципе, нужно все-таки брать, искать где-то, потому что думаю, что полный фуфел. Хотя посмотрим. Сейчас пару месяцев, ну, и вскрыть, посмотреть. Шайба мне еще не понравилась. Шайбу нужно новую или вытащить, или все-таки заказать где-то. Ну, это будет видно в процессе уже поездок. А так, получился такой вот полуремонт, полуколхоз. Весьма рукожопый, весьма некрасивый. Ну, да и хрен бы по нем. Всем спасибо за просмотр. Ни в коем случае не повторяйте увиденное. Снимал в основном для справки, как оно может быть и что из этого получится. Ну, в случае, если там что-то развалится, я, разумеется, всех оповещу. Ладно, не забывайте подписываться, ставьте лайки. Пока.